Друзья, у нас новый камин, скоро будет большой обзор на канале. В эту дырку установим очаг, будет все по красоте. Заказали не просто камин, а заказали камин с такой вот замечательной тумбочкой. Вот. Шикарно они смотрятся. Вы можете заказать камин, можете заказать одну тумбочку, можете заказать две тумбочки. Вот. Можете огромный камин заказать с такими вот разноразмерными тумбочками. В общем, все мы делаем. Подписывайтесь, смотрите за нашим творчеством.